Вот так вот, дорогие мои друзья, надо любить рыбалку. Каждый день, в любую погоду, и зимой, и летом. Вечером везет лодку на телеге на речку, утром везет лодку на телеге с речки, зимой возит на санках. Ужас, жесть и кошмар. Потом придет на рынок рыбу продавать, сядет, чекушечку выпьет, заснет, рыба протухнет и пошел домой. Кстати, браконьер ставит сети всегда. Вот как-то так. Рыбак устал, толстолобик протух. Пиздец толстолобику.